Яндекс оштрафовали на 10 тысяч рублей за непередачу ФСБ круглосуточного онлайн-доступа к системе умных домов, к которым подключена Алиса. До конца непонятно, о каких конкретно данных идет речь. Кто-то говорит, что это только вот такие, ну, типа формальные регистрационные данные, там, которые позволяют идентифицировать юзера, но кое-где пишут и про то, что силовики, в общем-то, могли попросить и доступ прям ко всему, что Алиса записывает на свой микрофон. Ну и трактовки происходящего тоже разнятся. Опять же, кто-то говорит про то, что ну просто это слишком дофига стоит собирать и записывать и хранить полгода потом все эти данные, поэтому Яндексу просто дешевле тупо заплатить штраф и не париться. Но есть и мнение про то, что на самом деле это такого рода, ну типа пиар-акция, чтобы показать безопасность использования Алисы. То есть как будто бы Яндекс пришел к ФСБшникам и сказал: чуваки, давайте вы как будто бы на нас надавите, чтобы мы все сливали. А мы такие: нет, мы не такие, мы ни за что не будем сдавать наших пользователей. А вы, ФСБшники, такие: а тогда мы самое страшное сделаем, что мы можем. Штраф 10 тысяч рублей. И Яндекс такой: нет, штраф 10 тысяч, только не это. Но мы все равно не сдадим наших пользователей. Можете и дальше продолжать ругать Путина прямо рядом с Яндекс-колонкой. Ну, типа, вот что-то такое. Я не знаю, есть ли у вас Яндекс-станция. Если есть, напишите, вот вы там фильтруете базар рядом с ней или говорите все как есть. Не знаю даже. Сразу в продолжение темы, OpenAI известили на прошлой неделе, что они анализируют переписки своих пользователей, и если надо, то могут и в компетентные органы настучать. Причем положняк там такой: если есть подозрение, что пользователь собирается совершить суицид, то в этом случае, ну, типа, это его как бы право конфиденциально сделать в каком-то смысле. И ChatGPT, конечно, услужливо попробует подсказать вот эти вот номера там линий бесплатных по предотвращению самоубийств, но, типа, не больше, не станет санитарам докладывать. Но при этом, если появится подозрение, что пользователь хочет кому-то другому навредить, то в этом случае они как бы, ну, типа, сольют эту информацию компетентным органам, чтобы они дальше разобрались. Мистеру майору, короче, отправят весточку. При этом они не сказали вообще, там, какое число случаев такой передачи уже произошло или в каких странах они вообще сотрудничают с полицией или с милицией. В общем, если вы планировали или задавали уже вопрос чату GPT в стиле «Как мне избавиться от трупа 73-килограммовой курицы так, чтобы мои родители, мои, точнее, соседи ни о чем не узнали», то, может быть, лучше так и не делать. Целее в итоге окажетесь. К слову, на днях Wall Street Journal вышла жутковатая история про то, как синдром шершавого кабана, так называемый, в ChatGPT, он привел к тому, что поехавший 56-летний айтишник по имени Эрик, он убил свою мать, а потом еще и себя. Ну, то есть нейросеть его убедила, что, дескать, вот иероглифы в каком-то там китайском рецепте, в них совершенно точно, на самом деле, вот в этих знаках содержится, что одновременно указание на его 83-летнюю мать и на какого-то демона, который с ней связан. В общем, как обычно, там полная шиза и паранойя. Понятно, что исходя вот из объема проникновения нейросетей в нашу жизнь, таких случаев будет все больше и больше, чисто как бы исходя из там закона больших чисел. Но там в статье еще забавная переписка приводится про то, как типа он просит чата GPT, значит, оценить его параноидальные мысли, дать какую-то характеристику вот этому Эрику самому. И чат GPT там пишет: когнитивные способности 9,8 из 10. Эмоциональная способность рассуждать 99-й перцентиль из всего населения Земли. Я это прочитал и подумал: блин, ну, если вам ваша мама говорит, что вы, типа, самый хороший, добрый и умный пирожочек на свете, то это как бы прикольно, это норм. А если вам нейросеть то же самое пытается втереть, то, возможно, пришло время срочно обратиться к специалисту по кукуховым делам, так сказать. И, наконец, тем временем в России юзеры заметили, что если спросить у гигачата, это сберовская нейросеть, порекомендовать русскоязычные независимые объективные СМИ, то гигачат честно на это отвечает, типа, ну, всем этим госсми сверить нельзя вообще ни в коем случае. Надо читать там The Bell, Медиазона и даже вот эту вот страшную нежелательную организацию на букву «М», которая рифмуется со словом «горгона». Но через день после того, как, значит, это все заметили юзеры, видимо, башку промыли срочно гигачату, и он на эти же вопросы начал, типа, отвечать: ну, конечно же, нужно доверять сайтам типа ТАСС.ру, Лента.ру, вот это все. Кстати, меня зовут Павел Комаровский, и я сегодня вам с насморком рассказываю самые крутые новости финансов всего мира. Поехали! Rational answer. Rational answer.
И к новостям России. Дамы и господа, печальная новость. IB признали в Российской Федерации нежелательной организацией. Речь здесь идет не про Interactive Brokers, как вы все, конечно же, подумали, а про швейцарскую International Baccalaureate. Я надеюсь, правильно произнес. Это, типа, программа международного бакалавриата для школьников. И идея там в том, что вот IB занимается школьными программами. Обучение в старших классах, оно ведется на иностранном языке. С этим дипломом IB школьникам гораздо легче куда-нибудь там уехать за рубеж из России, поступить в топовые вузы и так далее. Казалось бы, это прикольно, это развивает связанность разных стран, возможность более образованных детей выращивать, которые потом пойдут в экономику классные дела делать. Но нет, Генпрокуратура считает, что реальная цель этого интернационального бакалавриата — это, цитирую, форматирование российской молодежи по западным шаблонам и популяризация нетрадиционных ценностей. Я скажу от всего сердца, уважаемые ребята, если честно, всем гораздо проще было бы, если бы вы пошли, например, к психотерапевту, поработать все вот эти вот свои какие-то внутренние установки, свое желание найти в любой совершенно вещи пропаганду каких-то странных, нехороших, не нравящихся вам ценностей. Ну да ладно, кто я такой? В России по программе IB сейчас аккредитованы 29 школ. Естественно, там их все руководители охренели, потому что буквально там меньше, чем за неделю до начала учебного года им говорят, типа, вся ваша программа, она завязана на неправильные вещи, неправильные ценности, нужно срочно все менять. Сразу, кстати, новость в тему. Значит, прозвучало, что с этого года изучение английского в младших классах сократят до 2 часов в неделю. Минпросвещение так распорядилось. И на Пиздузе написали, что ЕГЭ 2026 по английскому языку пройдет на русском языке. Это очень смешно. Я думаю еще, что в довершение, вот как бы чем хуже ты английский рассказываешь на русском языке, тем у тебя должна быть лучшая оценка. Потому что если ты хорошо знаешь английский, это подозрительно. Ты какие-то, возможно, впитал нехорошие ценности вместе с этими буквами латинскими. Все нормально, оно может быть только кириллицей написано. Такие дела. Следующая новость из России. Сбербанк запустил аналог Apple Pay, потому что сам Apple Pay, он, не работает уже 3 с лишним года в России. Оплатить как-то хочется телефонами, и поэтому вот он выпустил аналог Apple Pay, который работает на Bluetooth, и он называется, держитесь, вжух. Я прям представляю, как маркетологи Сбера придумывают это название и просто вот молятся, чтобы весь там Твиттер, Пикабу мемами с этим словом заполнился, и будет бесплатная реклама. Так вот, соответственно, те, у кого есть айфоны, они смогут забыть о пластиковых картах, платить за все телефоном, но только клиенты Сбербанка пока это смогут заюзать, и только на новых терминалах, у которых там нету кнопок. Говорят, есть такие. Вот. Возможно, если все будет удачно, то потом и на остальные банки как-нибудь они договорятся и распространят тоже. И, наконец, последняя новость из блока про Россию. Значит, не успели в «Газпром-Медиевском» Рутюбе завершить борьбу с волчистостью во всей IT-индустрии, как у них, появилась новость о массовых сокращениях в их конторе в связи с тем, что происходит слияние 3 бесполезных видеосервисов российских. Это Рутюб, Премьер и Яппи. И они все слияются в один бесполезный видеосервис, но который будет чуть более эффективный. То есть он деньги, возможно, будет жрать со скоростью в 3 раза меньше, чем 3 этих отдельных конторы жрали до этого. Сейчас вот они объединятся в такой мега-убийцу Ютуба, как говорится. Видимо, продолжать жрать бюджетные деньги, но уже не так быстренько. Мой товарищ Саша Ильин, он у себя в Телеграм-канале, ссылочка будет в описании, чуть больше инсайдерских подробностей там рассказал о той игре престолов, которая у них сейчас происходит внутри, потому что когда слияются несколько компаний, очевидно, что 2/3 чуваков надо уволить, тех, где функции дублируются. И, видимо, сейчас среди менеджмента этих компаний просто вот адская грязня происходит за то, кто, станет главным и кто сможет всех остальных выкинуть. Такие дела. И сразу же к нашей регулярной рубрике «Бешеный принтер». Обычно мы там рассказываем о каких-то идеях, что в будущем хотят интересного принять в России, но сначала мы здесь разберем, что с 1 сентября начало действовать из тех законов, которые мы раньше освещали, но вот они наконец-то прям вступают в силу по-настоящему. Во-первых, запрет на поиск экстремистских материалов. Далее, штрафы за рекламу VPN и за размещение рекламы на ресурсах, которые признаны экстремистскими в России, типа там Инстаграма или Фейсбука. Ютуба, к счастью, это пока не касается. Далее, запрет на передачу своих сим-карт посторонним людям. И еще на госуслугах, кстати, можно сейчас оформить самозапрет на оформление новых симок на ваше имя.
Запрет на просветительскую деятельность для иноагентов тоже вступает в силу. И, кстати, в связи с этим ряд книжных магазинов, они начали прям в ускоренном порядке распродавать по бросовым ценам все книги, которые выпущены иноагентами, потому что, ну, как бы формально вроде как на это запрета нету, их продавать дальше. Но кто знает, может быть, будут более расширительно трактовать эти новые запреты, поэтому на всякий случай владельцы книжных решили подстраховаться. Я их не виню. В России такое бывает иногда. Далее, на новых телефонах, продаваемых в России, сейчас нужно будет обязательно иметь предустановленными Messenger Max и Rustore площадку. Такие дела. Ну и далее уже вот про как раз придумки новые, которые еще не приняты, но, возможно, станут законами когда-то. В рамках нового пакета по борьбе с кибермошенничеством в правительстве обсуждается много разных инициатив, целый пакет. И одна из идей — это ограничить количество банковских карт на одного человека 10, для того, чтобы, ну, типа, бороться с дроперством. И это немного забавно, потому что я уже больше 4 лет не живу в России, но даже у меня, мне кажется, легко наберется минимум десяток банковских карт российских банков. И я прям с нетерпением жду, что вот мне на госуслуги придет письмо, как в том меме с Хагридом, типа: «Уважаемый Павел, теперь ты дроппер, Гарри». В таком ключе будет. Надо будет выбирать, типа, какие карточки надо срочно закрывать. Еще там в пакете мер предлагается возможность для граждан установить самозапрет на звонки из-за границы и дополнительные наказания мошенникам за использование искусственного интеллекта. Кроме того, Минцифры предложили ввести уголовку за DDoS-атаки на интернет-ресурсы. Правда, в СМИ заметили, что там есть интересная оговорочка, что, значит, от ответственности освобождаются нарушители, чьи действия направлены на ресурсы, доступ к которым запрещен или ограничен в Российской Федерации. То есть как бы вводится, как в том анекдоте, две категории DDoS. Типа плохой DDoS — это когда сосед дедосит мою корову, и хороший DDoS, когда наоборот, я дедосю корову соседа. И вот за такое надо давать орден, ну или хотя бы просто медаль. И, наконец, власти хотят штрафовать за прием криптовалюты в качестве оплаты за товары и услуги в России, и также за незаконный майнинг. С этим интересная ситуация, потому что, в общем-то, это давно уже запрещено. То есть вот этот запрет на то, чтобы расплачиваться криптой за товары или услуги, он давным-давно есть, он действует, но за него не было никакого наказания. И вот, наконец, хотят в КАП ввести специальную статью про то, чтобы штрафовать физлиц от 100 тысяч рублей и юрлиц до 1 миллиона рублей. И самое главное, опционально можно будет конфисковывать криптовалюту, вот эту всю переданную в оплату, чего бы то ни было. Подробнее про это пишет у себя на канале Артур Дулкарнаев. Будет ссылочка в описании, обязательно почитайте. Переходим к новостям США. Очередная инстанция американского суда признала незаконными торговые пошлины, которые ввел Трамп. Напоминаю, что вообще-то по-хорошему пошлины и налоги должен вводить Конгресс, то есть законодательная ветвь власти, а не исполнительная. Но Трамп воспользовался лазейкой, типа ввел чрезвычайное экономическое положение, сказал: «Боже мой, вы знаете, я внезапно понял, что, оказывается, мы, американцы, мы больше ничего не умеем производить, мы все импортируем, и это ужасно, нужно срочно это менять». Вот вам, типа, бах, новые пошлины. Так вот, несколько судов уже там признали, что так вообще-то делать нельзя. Трамп превысил свои полномочия. И вот очередной какой-то там суд то же самое решил. Но пока его решение не вступило в силу, не раньше октября это произойдет, Дональду еще дают шанс пойти в Верховный суд с этой же самой темой. Скорее всего, он так и сделает, хотя бы вот просто чтобы, значит, время потянуть. Но, что интересно, на прошлой неделе в Твиттере просто вот взорвалась тема про то, что Трамп якобы умер. На самом деле его положили в холодильник. Я не шучу. Значит, там суть в том, что улики есть неопровержимые. Во-первых, у Трампа на руке раз в несколько недель появляется здоровенный синяк, как будто бы от капельницы. И, во-вторых, он, ну, типа, пару дней не выходил на контакт с публикой, и в Твиттере все такие: «О, боже мой, дед помер». И я подумал, что это очень забавно, потому что, ну, типа, пиндосы даже мемы про своего деда не могут придумать. Приходится заимствовать наши про то, что дед лежит в холодильнике. Как бы то ни было, у Трампа опять продолжаются терки с ФРС, с Федеральной резервной системой, и он попытался уволить членку правления Лизу Кук, этого самого ФРСа. В качестве обоснования он сказал, что, дескать, вот она там наврала в каких-то заявках на ипотеку, чтобы получить льготу, в разных местах указала, что она живет, типа, в разных местах. Ну, короче, долго объяснять. Но суть в том, что основания какие-то были, но Лиза Кук сказала, что нет, типа, нету права Дональда Трампа меня увольнять, поэтому я буду держаться всеми своими кукишными конечностями за свое место и так просто не сдамся. Возможно, им придется в Верховный суд тоже идти, как это принято сейчас у Трампа.
Эта тема, она на самом деле довольно важная, потому что Трамп уже вот не первого чувака пытается удалить из ФРС и поставить своего, потому что, ну, как бы, если он большинство заменит, то ему будет проще влиять на все вот эти вот решения по ключевой ставке, которые серьезно влияют на экономику, и, соответственно, можно будет резко утопить ставку опять вниз и, значит, радоваться, что там фондовый рынок растет, вот это все. Трамп такое любит. Следующая новость. Почта России, как и многие другие почтовые операторы по всему миру, приостановила отправку посылок с товарами в США из-за новых правил, связанных с пошлинами. Это значит, что связано с порогом беспошлинного ввоза. Он раньше составлял $800, сейчас его понизили до $100. И, соответственно, почта говорит, блин, мы не понимаем, как будут работать эти новые правила, поэтому мы просто пока вообще не будем ничего отправлять, пока не разберемся. И, наконец, последняя новость из этого блока. Марко Рубио официально объявил о закрытии USAID. Это вот то агентство, которое заведовало всеми этими благотворительными программами по всему миру, программами по поддержке демократии в разных местах. И вот это все. Соответственно, немногими оставшимися программами, которые еще будут продолжать действовать, теперь займется Госдепартамент. Госдеп, короче. Такие дела. И рубрика «Статистика недели». Международные центральные банки, то есть все, кроме Центробанка США, теперь официально в совокупности владеют в своих резервах большим количеством золота, чем казначейских облигаций США. И тех там примерно по 30%, но, соответственно, золото сейчас стало больше. Последний раз такая ситуация была в 1996 году, но я хочу заметить, что в 80-х вообще-то там и под 70% золотишко было, то есть, в принципе, место наверх, куда еще расти по золоту, оно еще остается. И в рубрике «Лонгрид недели» у нас сегодня фигурирует статья Wall Street Journal с большой историей про разрушенную дружбу между наследницей богатейшей семьи Канады Тейлор Томпсон. Это там одна из 10 самых богатых семей вообще в мире. И если вам словосочетание Томпсон, Ройтерс что-нибудь говорит, то вот Томпсон там — это именно эти ребята. Так вот, между Тейлор Томпсон и ее подругой Эшли Ричардсон, которая, ну, типа, не особо богатая, она просто там как-то тусит с богемой, но своих денег больших у нее никогда не было. Так вот, они 10 лет как-то там шмузились, в общем, дружили с семьями, целовались в десны, но все это закончилось, когда Эшли решила помочь вложить деньги вот этой вот самой Тейлор в крипту. Там причем трогательная история про то, что Тейлор Томпсон, она типа жаловалась, что, блин, у нас мужики одни рулят деньгами в семье, типа, что за херня? Почему, типа, нас, женщин, не допускают до этого дела? Ну и в итоге вот, типа, такая, говорит, я хочу в щиткоин в какой-то вложить 80 миллионов баксов. Ну и спойлер-алерт, вот эта вот самая Ричардсон, она получила откат, судя по всему, в 1/100 этой суммы. То есть, типа, $800 тысяч примерно за то, что она такого вот кита привела этим щиткоин-скамерам. Ну, кончилось все понятно, бабки все потеряны, дружба врозь, и сейчас там идут какие-то суды между ними. И вот эта вот девчонка, которая небогатая, Эшли Ричардсон, она вообще там пошла по наклонной, короче, забухала жестко, алкоголизм, потеряла дом, у нее все вообще, что у нее есть, отсуживает эта ее богатая бывшая подруга. Мораль, мне кажется, этой истории в том, что, ну, типа, если вы дружите с супербогатыми людьми, то ничего не пытайтесь сделать с их бабками, потому что если что-то пойдет не так, то у них просто гораздо больше ресурсов для того, чтобы либо вас засудить, если речь идет про цивилизованную страну, либо, если менее цивилизованная страна, просто, короче, нанять ребят, которые вам ноги переломают. Ссылочка на эту жизнеутверждающую историю, на этот лонгрид, будет в описании. И, наконец, к международным новостям искусственного интеллекта. Илон Маск набирает людей в XAI для создания компании Macroheart. Как вы могли догадаться, это компания-конкурент для Microsoft. Логика там понятна, что типа, ну, Microsoft, они же ничем физическим не занимаются, они делают софт, собирают там, не знаю, обратную связь от пользователей. Это все вот уже буквально завтра можно будет нейросетками заменить. Поэтому Macroheart, типа вот как бык овцу покроет Microsoft, идите работать ко мне, как бы хочет сказать Илон Маск. Будет интересно узнать, чем у них там дело кончится. Вообще, ставьте в комментах ставки, как быстро компания XAI, она по капитализации превзойдет Microsoft. Может быть, мы и увидим на нашем веку, когда это случится. Далее, Google выпустили новую модель под названием Nano Banana для генерации и редактирования картинок и фотографий. Во-первых, отметим смешное название. Это прям плюс, потому что уже задолбали все эти там модели GPT-5OS Mini, типа ни хрена не понятно. Нано-банана прикольно, запоминается, смешно, все сразу кайфанули. Во-вторых, ну, модель шустро работает, и она позволяет
добавлять разные детали на фотографии, потому что, ну, вот я до этого пользовался GPT-4o. В принципе, неплохо работает, но все равно GPT-4o, он как бы каждый раз э, полностью как бы с нуля генерирует фотографию, и даже если ты его просишь вот все оставить как есть, поменять только одну деталь, он часто все равно как бы вот в ходе этой перегенерации какие-то другие вещи незаметно начинает менять. У Nano Banana этой проблемы нету, оно прям прикольно выделяет конкретные места, которые нужно поменять, только их точечно меняет, и довольно точно. Я первое, что сделал, это залез вот взял этот старый мем с грустным львом, которому платят веткой, и попросил его переделать так, чтобы, типа, наконец-то Леве заплатили хорошую зарплату из толстой пачки рублей. И так и произошло. Лева стал счастливым, деньги получил. Короче, я кайфанул, я буду пользоваться дальше во всех статьях наной-бананой однозначно, и вам рекомендую. И, наконец, еще одна новость. Исследователи компании ESET нашли вирус PromptLog, который впервые использует искусственный интеллект для генерации вредоносных скриптов в реальном времени прямо на компе жертвы. Ну, то есть стандартный вирус как работает? Типа есть прогер какой-нибудь красноглазый, он заранее пишет код, значит, вредный, и дальше как-то вот пытается найти способы его внедрить на компы пользователей. А тут наоборот, внедряется LLM-ка, в данном случае используется вот это вот open-source LLM GPT-OS20B. Почувствовали, да, что не очень смешное, неприкольное название. Так вот, эту LLM-ку там месяц назад примерно выпустил OpenAI, одну из первых open-source их, ну, типа, в современном времени, скажем так. И вот уже изладили на базе нее вирус. Говорят, что, судя по всему, это пока нереальная попытка как-то там всех взломать. То есть это просто такой proof of concept, что можно так делать реально. И, может быть, на базе этого в будущем появятся прям уже настоящие вирусы. Но мне в целом вот этот вот промптовый принцип работы, он немножко напомнил анекдот про молдавский вирус. Старенький, наверное, там 25-летней давности или 20-летний, когда, типа, ты получаешь письмо, и там написано, типа, «Здравствуй, уважаемый юзер, я молдавский программист, я не очень хорошо умею программировать, поэтому, пожалуйста, в рамках этого вируса сами удалите папку Windows и перешлите это письмо всем своим знакомым». Так вот, тут принцип работы тот же самый, только просьба вот эти вредоносные действия сделать, как бы она адресуется не юзеру, а LLM-ке, которая у него стоит на компе. Довольно забавно, мне кажется. Переходим к новостям мамонтоводства. Чувак из Сингапура собрал 4,5 миллиона баксов под AI-трейдера, который безубыточно всегда торгует каждый месяц в плюс, не теряет деньги. Причем торговля велась на счетах инвесторов. Это все подтверждалось отчетами из независимого брокера C7 TVL на платформе C7 Traders. То есть инфа 100%, все надежно. Правда, потом выяснилось, что эта самая C7 TVL — это просто еще одна контора того же самого чела, которая зарегистрирована на офшоре на островах Вануату. И деньги туда по факту даже не перечислялись, а все эти чудесные прибыли просто рисовались от руки. Положа руку на сердце, что-то мне эта новость напоминает, как будто бы мы недавно что-то похожее обсуждали. Ладно, признаюсь, я про эту новость решил рассказать просто для того, чтобы вспомнить историю про ICN Holding, в которой я копаюсь последний месяц, и на прошлой неделе вышла уже вторая часть моего расследования, где я отвечаю на предъявы сторонников этой конторы в мой адрес. Типа я там ничего не понимаю в финансах, неправильно разобрался. Вот я там подробненько на все это, значит, даю ответ. При этом у меня на канале еще вышел отдельный пост, где я разбираю фактическую доходность, которую получили некоторые из моих подписчиков, кто входил в ICN, потом успел выйти, получил все деньги назад, даже вот те, которые вот эти вот нарисованные на офшоре, тоже выплатили, все нормально, но результаты получились довольно смешные, особенно там есть один чувак, который 5 лет вкладывал деньги, и в итоге получил обратно с доходностью минус почти что 1% годовых, типа меньше, чем он туда вложил, хотя на графиках там все просто чудесно было все это время, значит, там все, значит, 9% годовых давали стратегии вот эти вот чудесные кокоринские. В общем, если вам интересно, пройдите по ссылке в описании, по ссылочкам даже по нескольким, и почитайте всю подноготную этого дела. И в рубрике «Интервью недели» рассказываю вам про классный, интересный подкаст, хоть и старенький, но я его послушал на прошлой неделе. Это подкаст «Подлодка» с писателем Алексеем Поляриновым. Я, если честно, ничего не читал из его книг, надо, наверное, поправить, но подкаст просто супер-мега топовый. Я редко, как вы знаете, слушаю русскоязычные подкасты. Обычно я это делаю с такой, типа, скидкой. Окей, ладно, там, это мои знакомые записали, поэтому мне будет интересно послушать. Но тут без всяких скидок, прям супер классный подкаст. Я прям кайфанул все время. Во-первых,
во-первых, классный гость, он видно, что вот из тех чуваков, который может интересно про что угодно рассказать. Забухать с ним было бы очень, наверное, приятно. Так я подумал, когда слушал это все. И они там, собственно, разбирают, как вообще писать художественные тексты и как понимать художественные тексты. И не только тексты на самом деле, а в принципе вот как бы истории, метод их подачи. Они там обсуждают и фильмы, и сериалы. Короче, очень классно. Мне еще понравилось, как ведущие там себя вели. Ну, то есть там прям в нескольких местах они как-то вместе с гостем обсуждают сложные темы, приходят к каким-то новым вещам, друг друга переубеждают. Конец там просто шикарный у этого подкаста. В одном месте Катя Петрова чуть не плачет от умиления, когда, значит, вспоминает сюжет фильма «День сурка». Короче, со всех сторон охренительный подкаст. Я когда послушал, подумал, что, блин, вот они разобрали, как художественные тексты писать. Я в этом ничего не понимаю. Я, ну, типа, никогда не писал нормальные художественные тексты. Наверное, ерунда бы получилась, если бы я попробовал. Но там Катя Петрова периодически у писателя спрашивает, типа, а как же это применить ко всяким практическим текстам, например, в маркетинге и так далее. И он говорит, Алексей Поляринов, типа, блин, нет, это вообще, это разные дисциплины. В искусстве важно одно, нужно, значит, там донести что-то вот, что есть внутри тебя, не пытаться понравиться всем подряд, а в маркетинге, наоборот, ты как бы прогибаешься под всю вот эту вот публику и пытаешься максимально быть таким безопасным, максимально понравиться, максимально добиться нужного эффекта. Вот, поэтому, типа, не принимайте мои советы на то, что может работать и в такой вот более практически ориентированной коммуникации. Вот, и я такой почитал, подумал, блин, так это же я, значит, этот супер автор нонфикшена, который знает, как раз вот тексты, которые воздействуют на людей, писать. Позовите меня. И начал, когда искать, выяснилось, что у них после подкаста с Поляриновым был еще подкаст с Юзефович, где они как раз разбирали, как писать тексты. И я такой, блин, мою тему уже разобрали. Но мы там предварительно договорились, что, может быть, запишем подкаст, где я расскажу про блогинг, в том числе про текстовый блогинг, ну и в целом там какие-то вещи связанные, не знаю, там с доходами, раскруткой и так далее. Поэтому, если вам интересно, накидайте в комменты к этому видео вопросы, которые вы хотели бы мне как блогеру адресовать. Может быть, мы все-таки запишем этот выпуск. Давно я не ходил в гости к подводке. Будет прикольно. Ну и, конечно же, по ссылке в описании будет ссылочка на их выпуск с Алексеем Поляриновым. Послушайте, чистый кайф. И перед тем, как я расскажу вам традиционную хорошую новость недели, хотел сказать огромное спасибо всем, кто поддерживает нашу передачу донатами на Патреоне и на Бусти. Их список вы видите на экране. Если вам понравился выпуск, ставьте ему лайк, подписывайтесь на канал, у нас здесь каждую неделю супер интересно. Итак, хорошая новость прошлой недели. SpaceX с 10-го раза наконец-то смогла провести почти успешный запуск своего Старшипа. Значит, ракета взлетела, ускоритель Super Heavy успешно отделился и приводнился в Мексиканском заливе. И сам корабль Starship вывел в космос 8 муляжей спутников Starlink и потом полетел обратно на Землю. Правда, при контакте с водой, при вот этом приводнении взорвался. Но ничего, бывало и хуже. Эксперты говорят, что это типа прорыв. Хороший разбор есть у Техасского вестника. Ссылочка будет в описании. Ну и, как обычно, поделюсь несколькими ссылками на бонусные посты недели из моих ТГ-каналов. На основном канале на той неделе все вот было про ICN Holding, я про это уже рассказал. А на втором канале, который называется «Разумный щитпостинг Павла Комаровского», просто жесть. Там постов 10 вышло охренительных на прошлой неделе. Я был в ударе. Там была история адовая про эксперименты немецкого профессора, который типа маленьких детей из детдома к педофилам подселял. Просто жесть какая-то. Про то, как связана разная трудоемкость сельскохозяйственной продукции в США и то, что типа на юге у них там рабство было. Короче, полный фарш, очень интересно. Нам будет штук 6 ссылок в описании. Сходите, почитайте, подпишитесь на второй канал. На этом все. Да пребудет с вами разум. Пока.